Шалом, дорогие жители планеты Земля! Мы продолжаем наши проповеди-беседы на книгу Псалма. И сегодня в чародности у нас 19-й Псалом, где молитва о победе. Давид именно благодарит Господа, что Он даровал ему силы сей. И поэтому в следующем Псалме дальше мы будем изучать, как Давид говорит, войду в размышлении о силы Господних. И в действительности, когда мы поразмышляем о этой силе Господней, которая давала победу, начиная еврейскому народу в одни Моисея, и на всей истории, о чем Танах описывает, книги судей, где Господь судьям давал силу, и они побеждали врагам, все это происходило историческим облике, физически, в телесном, но однако мы видим Тора, закон Божий, духовен, поэтому мы должны научиться побеждать в войне, как Иисус Навин, Моисей, и судьи, и цари, которые в Танахе все описывается, эти войны побеждали физически, потому что был Господь с ними, они соблюдали Его Слово, держались Его заповедей, поэтому истекала сила с неба, и Господь Сам сражался, посылал ангелов своих, они поражали врагов или какие-то стихии, именно как воды потопили воинство египетское. И таким образом мы видим, что когда описывается в книгах царств, хотели Елисея сирийские войска захватить, и он поразил их слепотою пророк, и ученик переживал, что столько их много, а Елисей помолился, и Господь открыл ему, и он увидел, сколько на стороне праведников, тьма тем этих воинства небесного, бесчисленности войско небесное, и книга Откровений показывается о войнах, именно которые небесные помогали, приходили, и народ Божий побеждал врага и овладел эти земли, о которых мы подробно читаем. Но, однако, я хотел бы сегодня говорить о той победе, которую мы получаем в духовной войне, как сказано в Откровении, они победили Его кровью Анца и Готен. Это война сегодня у нас с этими делами плоти, с грехами, с этими врагами, которые являются для человека, это дела плоти греховность человека, это враг, его эгоизм. И вот мы побеждаем все это кровью Иисуса Исуа Машаха. А также мы побеждаем, как наш учитель, все это Словом Господним. Побеждаем сатану, грех и все прочее различных. Именно же учителей и так далее мы побеждаем Слово Божие, как наш учитель. Именно в Матфея 4 главе читаем, когда искушал его сатана. Он побеждал его Слово Бога, говорят, одет меня сатана, ибо написано Господу Богу одному поклоняйся ему служи. Поэтому и мы с различными видами идолопоклонства боремся и с теми, кто именно распространяет идолопоклонство на земле. Мы именно боремся и побеждаем, как наш учитель, словом Бога говоря, ибо так написано, так говорит Господь, вот где наша победа, когда мы побеждаем врагам, и всякие именно силы противления, духи злобы поднебесным, мы побеждаем их, словом написано, так говорит Господь, так написано Арбады Готем, а также кровью Иисуса мы побеждаем карманы Келбикана, Рамала Кердиас, карманду келмином. книга книге Откровений, 15 глава, мы читаем в 2 и 3 стихе, что через письма Сея, пес Анца, побеждать мы можем именно сатану дракона и образ его, и начертание имени его. Поэтому мы должны где именно уповать на Господа, где именно в этом псалме так и заканчивает Давид, иные колесницами, иные конями, а мы именем Господа нашим хвалимся. То есть они хвалятся сброю этим материальным, что у них есть такая технология, такие именно силы или количество и так далее, но народ Божий уповал на Господа, на Его могущество, на Его силу карманы Гетен, и Господь даровал тем, которые доверяли, уповали, им, и именно побеждали словом Его, верою карманы Гесель Кламин, как мы читаем в первом послании Иоанна, Яты главы первых всех и сия победа, Победивший мир, который лежит возле имея походи чей Походи плоти гордо житейский сей победа. Вера наша, Романы Готель, Видикламинар, арфалаутин. Мы побеждаем нашей верой, мы побеждаем словом, говоря, так написано. Так говорит Господь, мы побеждаем кровью Христа. Арбади готельки арф лабакармен, лигерда карамала камен. Да благослови тебя Господь, чтобы именно ты уповал, дорогой житель, на него, доверял ему карамане келмен и взял это оружие духовное, слово Божье меч, арабеле кламен, и побеждал врага словами написанными «Отойди от меня, сатана, ибо так так написано, так говорит Господь Карамал де Карамеля, Роналд побеждал верою своей, твердо стоял в вере, Арбиды тогда убежит дьявол, как сказано, кто противостанет его твердой верою, Ламаны Готен, и тогда ты в действительности окажешься тем, как Ешуа победил и сел на престоле, и он заявляет откровение 3.21, те, кто также победят, они сядут на престоле с ним. Поэтому да поможет нам Господь всегда помнить, что плоть немощная, но дух бодр. И вот мы должны духом нашим быть бодрствующим в этой духовной войне, и оказаться теми людьми, которые бы победили врага, сатану, образ его, начертание имени его, и тогда удостоимся духовной обители, сесть на престоле Мощаха, да благословит тебя Господь в этой духовной войне, дабы ты оказался победителем. Аминь.